Всем привет! Сегодня 21 февраля. Прекрасная погода. Я Сонечку уже отвела в садик. Иду на электричку. Посмотрите, что на улице творится. Идет снег. Валит. С утра столько снега намело уже. Я вся в снегу. Очки одел, потому что не могу идти. Снег прямо в глаза. Ох, погода прекрасная. Ну как идет вообще. Ничего не видно. Всё. Так, сейчас мы будем пересаживать цветок в землю. Я купил специальный грунт питательный, цветочный. Вот новый горшочек. Будем пересаживать из этой коробочки. Ой-ой-ой. А что это за дерево? Ну, как бабушка нам, которая продавала этот цветок, сказала, это денежное дерево. Вот и посмотрим, что из него вырастет. Вот я его пересаживаю в землю. Вот. И польем потом. Вот. Приминаем хорошенечко. Так. Все, теперь водичку. А вот мои кактусы. Что тут? Сейчас будем тоже их поливать. Покажу. Водичка. Специальная водичка для корнеобразования. Потому что там плохие корни у этого растения. Мы сейчас развели вот в баночку. По инструкции, как здесь написано, все сделано. Теперь будем поливать. И немножко и этим дадим. И цветок этот тоже, чтобы корень укрепился. И пойдем туда. И знаете, тут кокосик стоит. А потом еще другой будет этот. Вот. И будем поливать вот этой водичкой, чтобы образовались хорошие корни у них. Так, а теперь у меня еще есть вот листочки каланхоя. У них нет корешков. Я сейчас буду их пересаживать в землю, в горшочек. И обработаю это вот место все, чтобы корни образовались вот этой присыпочкой. И посажу отдельно и посмотрим, будут они цвести, ну, расти или нет. Кокос! Кокос! У меня руки грязные. Вот. Так, вот сюда, вот в этот емкость, в эту, я буду сажать вот один такой листочек.
Сначала я его промокну вот в этом корнеобразовании, чтобы корни у них образовались. Нужно их вот так сделать и посадить. И будем дальше смотреть, как он будет расти. Потом мы его пересадим в другой горшок побольше. А пока он здесь будет. Вот. Один эксперимент будем делать. А вот эти сейчас сюда нальем водички с этим раствором, чтобы с водой вместе образовались, может быть, корни образуются. Так, у нас тут сломали крышу эту. Будут новые делать. А снег все идет его. Ой-ой-ой. Идет. Веревки оторвали, потому что не могли никак снять эту штуку. Вот теперь будут делать, когда не знаю. Ох, мне за Сонечкой пора бежать, ехать Сонечку забирать. Ой, сломали все. Блин. Все прищепки валяются. Ладно, потом уберу, я приеду. Так. Вот так вот выглядит теперь наш балкон. Ай, блин. Когда чистили снег с крыши и на козырек упало, наверное, много снега, и он согнулся. И вот теперь его демонтировали. И будем делать по новой.